Меня зовут Виктор, я как бы блогер, я очень благодарен предыдущему оратору, я узнал очень много новых слов, ремаркетинг, нативная реклама, я правда в этом совершенно не разбираюсь, как-то вот… Что-то делаю, что-то пишу, и что-то у меня где-то когда-то получается. Меня попросили здесь выступить, заверив, что это будет интересно. Ну, я сделал такую непрофессиональную совершенно презентацию, маленькую. Я займу у вас минут 10-15, ну, если захотите, отвечу на вопросы. Сайт UA. Не знаю, все ли это слышали, видели. Это вот история создания. Рома Шрайк, Он его фотография очкарика взял и сделал такую платформу. Он, конечно, хитрец. Он пригласил топовых блогеров, сразу человек 100, наверное, тех, у кого от 10 тысяч подписчиков. Ну, он себе такую рамку поставил и выдержал ее. И пригласил там писать. Это было в разгар банов, банили на Фейсбуке очень сильно, очень многих. И Люди восприняли это как вот если ты в бане, то можно там написать, если тебе уж сильно захотелось. Что такое блогер? Я напоминаю, я как бы блогер. А блогер это тот, кто ну не может не писать. Ну я это называю графоманом, ну, наверное, так и есть. Причем это не относится, конечно, к тем, кто реально эксперт в какой-то области и просто вот в своей области пишет. Естественно блогер, написав на сайт UA какую-то статью, размещает это у себя. Это сразу видит там 10, 15, 20 тысяч его подписчиков. Таким образом, сайт взлетел моментально. Это была такая сама реклама, каждый сам себя рекламировал. Ну вот я об этом и говорю, что Рома хитрец. Ему не нужно было продвигать эту площадку совершенно. Просто через Facebook она пошла. Редакционная политика очень простая, ее нет. Каждый пишет все, что хочет. Никаких ограничений ни в лексике, ни в темах, ни в формате, ни в размере. Просто пишут и все. Принципы работы. Основные авторы это те, у кого 10 тысяч подписчиков. Если у вас у кого-то есть 10 тысяч подписчиков, и вы хотите писать на сайт UA, пожалуйста, напишите Роме в речку. Он тут же даст вам код. Вы тут же заактивируетесь и тут же начнете там писать если у вас нет, вы можете обратиться к любому из основных авторов сайта, и вам дадут, вот автор посмотрит, что вы пишете у себя на фейсбуке или там на другой какой-то площадке, ему понравится, и он просто даст вам код, и вы появитесь в разделе клуб. Вон там. То есть вы сможете публиковаться. То есть на сегодняшний день там, наверное, сотен шесть авторов, которые постоянно регулярно пишут. Раз в неделю Рома делает бест по количеству просмотров, по количеству лайков. Лайков там бывает там, до 40, до 50 тысяч на статью. И те, кто вошел в пятерку лучших материалов за неделю, получают гонорары. Гонорары там очень хорошие. Бывает, что гривен даже по 300 в месяц, исключительно формируются вот на прокрутках контекстной рекламы, как она там называется, я честно не знаю. Вот что-то там мелькает, какие-то баннеры, за это и за просмотры что-то платят. Вот эти деньги Рома распределяет между пятерыми лучшими за неделю. Вот, собственно, и все принципы работы этого всего. И через пару месяцев После запуска э, Рома пришел к нескольким миллионам просмотров в месяц. Я не знаю, честное слово, много это или мало, но меня цифра впечатлила. Потому что, например, мой Facebook столько людей не смотрит, мне кажется. А тут, ну, ну правда, здесь и, и не только я, да. Вот, собственно, и все. Если кому-то интересно, вон QR-код, можно его сфоткать э, своим гаджетом и перейти сразу на сайт UA, если вы на нем ни разу не были. Дальше. Миншрайк. райк такое смешное название. Просто тоже, когда Рома это сделал, было в разгаре было общественное обсуждение Минстете. И как бы вот нас так назвали за то, что вот мы, может быть, где-то начали выполнять, освещать для общества то, что происходит. Как это все началось, началось очень просто. Я прошу прощения, маленькие фотографии, я предупреждал, что я не профессионал. Нас позвали люди, которые продвигают электротранспорт в стране, позвали протестировать Теслу. Говорят, ребята, приходите, поездите, покатайтесь, потрогайте, пощупайте, и что захотите, то и напишите. Ну конечно интересно. Ну, мы все любопытные люди пошли, посмотрели, покатались, поездили по трухуаново острову каждый за рулем кто хотел были в полном восторге это действительно офигенная вещь. А, такой космический аппарат на колесах, который едет бесшумно быстро отличная штука ну и понаписали. это увидели их э -э конкуренты из Ниссана электромобиля позвали нас э -э, к себе. Мы приехали к ним, поездили. Я, конечно, не в восторге, Nissan такая мыдница. Ну, ладно, я сейчас не, не отрабатываю денег ни для того, ни для другого, поэтому э, оставлю. Неважно, тоже что-то написали. А, э, потом, к Карлу, увидев эти все наши записи на сайт ЮА, Карлу Волоху, э, начали его знакомые министры э, стучаться. Слушай, а давай говорит: вот мы повстречаемся, а давай мы повстречаемся. По-моему, мы начали с Абрамявичса. Потом еще кто-то собирались в кафешке, они к нам приезжали, когда в галстуках, когда без галстуков что-то рассказывали, отвечали на вопросы, и тоже каждый писал все, что хотел. Сейчас у нас расписано, наверное, примерно месяца на три вперед, каждая пятница. Ну, желающих поговорить очень много. Причем это было вот те, с кем мы уже разговаривали, они настолько разные. Например, там главного военного прокурора, по-моему я очень стесняюсь, я не буду употреблять тут никакой бесценной лексики, но кто только его не обложил всякими разными штуками после этой встречи. Или наоборот, там, допустим, когда мы с Давидом Саквадеридзе встретились, э, все были в полном восторге. Или, например, вот с Муженко недавно встречались, у нас все позвал в генштаб, к нему приехали, поговорили на удивление, насколько было негативное к нему отношение перед встречей, как, наверное, у всего общества с подачей некоторых журналистов, и насколько все хорошо написали, когда поняли, что он себя представляет и что он делает. Вот. Значит, потом вот Хате, там Петренко, по-моему, министр юстиции, фамилия, я не помню. Принципы работы очень простые. Рома Шрайк создает чат, Человек на 50, на 100, вот всех основных авторов. И говорит, ребята, есть возможность встретиться с кем-то в эту пятницу или в этот четверг или когда там. Кто хочет, пишите. Ну и в чате все, значит, говорят, плюс-минус, плюс-минус, кто хочет, тот и идет. И потом, по результатам появляются вот такие вот всякие разные вот о встрече с главой Нафтогаза, как Миншрайк в Минфин ходил. Миншрайк в гостях у генштаба прикольные всякие разные названия становятся почти именами нарицательными. лучше всего нас конечно обвиняют очень сильно в том что мы проплаченные, в том что мы парохоботы, в том что мы нам платят за эти встречи огромные деньги нет это все неправда не верьте на самом деле это не так. А, да, ну, конечно, я, может быть, слишком много значения придаю этому всему. Вполне возможно, что вы никогда об этом не слышали, ни о Миншрайке, ни обо всем другом. Но, ладно, я просто рассказываю историю. Обвиняют, это неправда. Вот лучше всех об этом сказал горький лук. Вот я даже подойду и попробую зачитать. Как вас туда вообще пускают, вот ему задают вопрос. Нас туда зовут. Рома Шрайк делает рассылку, где указано. Кто с чиновником хочет пообщаться? И мы идем. Вот и все. Мы не журналисты, копейку не ловим, и нам реально все равно э, и ходим исключительно из личного интереса и формата блога. Вот следующий вопрос: вы же в этом ничего не понимаете. Нас приглашают не в качестве экспертов, чтобы посоветоваться и учесть наше мнение. Э, вот нас просто приглашают, потому что хотят рассказать. Да, мы. Э, действительно, ну, слушайте, тут вот, вот здесь как раз вслух произносить нельзя. Но ну, он пишет: как финдиректор и коза по зодиаку ты этого пока понять не можешь, но министры-то понимают, что мы, мы, специалисты не в том вопросе, в котором министр работает, а в том, как донести до аудитории то, что они нам расскажут. И вот поэтому нас и зовут. Ну и следующее в беспорядке шейкоты есть смысл. Нет редакционной политики, нет общего мнения, кого покупать печеньками Нуланда тоже не ясно, а, и ни у кого нет четко понятного Бейджа от Бени или от Пети. Ну и вообще. Ну в общем, вот примерно так это все и происходит. В результате э, за последние полгода тысячи сломанных копий, наверное, тысячи байт донесенной информации, а, вот. Вот есть такой товарищ, который нас очень не любит в лайв-журнале, постоянно пишет о том, кто нам сколько чего и сколько заплатил. Если вы не против, давайте видео коротенькое посмотрим. Тут Мирослав Гай видео про нас снял, про наши посиделочки. А, ну, мы с друзьями собрались, сидим, пьянствуем. 10 миллионов человек знают, что мы думаем, что мы считаем по тому или иному поводу. У блогера очень толстый информационный канал. Очень странная группа, разномастная совершенно. Странные люди, абсолютно разные по э, фактуре и очень близкие по духу. Э -э, Рома Шайк, спасибо ему, где-то с полгода назад нас объединил в своем клубике, который в шутку называют Минсрайк. А потом, когда он уже как бы собрал какую-то инициативную группу, включился я и сказал, что я думаю, что имеет смысл начать встречаться с разными там большими людьми, с разными министрами, которые, в принципе, уже у нас выстроились в очередь. Мы в основном приезжаем на встречи с министрами-реформаторами, с технократами. Очень приятно послушать, когда люди говорят не о том, как будет классно, а о том, как это сделать. Надо просто понимать, что происходит в стране. И я не думаю, что сегодняшнее медиапространство дает <medim Hadori> <meaty> <dirtie> для этого достаточно оснований. Просто хотим понимать, что здесь происходит. Ну, собственно, вот про сайт, про Миншрайк я все рассказал. Нам просто интересно. Поэтому мы туда и ходим. Идеалист медиа. Последний слайд. Я и так, наверное, много времени занял. Создан, наверное, месяца четыре назад двумя людьми. Я, я их спрашивал, рассказывать, не рассказывать. Они говорят, ну, конечно, рассказывай все, что хочешь, нас только не называй, но не буду называть. Это люди не бедные, у них хватило денег на студию, у них хватило денег на оборудование хорошее и при этом они ни в какой политической партии не состоят, никакому олигарху не принадлежат, и поэтому они совершенно свободны в том, что они делают, они делают, что хотят. И они начали приглашать к себе огромное количество людей, которые им лично интересны. Приглашают они еще и людей, которые им не интересны, но им кажется, что зрителям интересно посмотреть. И записывают несколько разных форматов. Первый формат вот такой вот, Просто человек сидит в кресле на фоне красивых книжек и глобусов и монолог. Второй формат — это лекции, и третий формат — это некие круглые столы. Они попробовали, вот Саша с Сережей, вот эти самые двое людей, позвать блогеров. Мы где-то там на Новый год сидели с пивом, рассказывали, рассуждали о происходящем. На самом деле, вот мне лично это самому быстро надоело, я перестал ходить после первого же раза. Ну, ну, ну что вот, я так понимаю, что кому-то было интересно посмотреть на видео Пузанова, он один раз посмотрел, а второй раз, ну что на него смотреть. Поэтому вот я перестал. Но я предложил другое. Я еще, когда вот мы в Миншрайке встречаемся, мне всегда казалось, что было бы очень интересно доносить Информацию об этих встречах не через какую-то призму того, что мы увидели и потом изложили, а делать прямые трансляции с этих встреч, чтобы каждый читатель, зритель мог сам послушать, что говорит этот министр, там, технократ какой-то. И вот я предложил ребятам организовать это у них в студии. И я начал приглашать. По-моему, я первым, кого позвал, Амелиана Володю, замминистра инфраструктуры, потом Андрей Длыгач, потом Сакварелидзе, потом вот Артем Сытник у нас был. Ну, в общем, штук 10 таких встреч мы уже провели. И вот это действительно стало вызывать интерес. Там до 50 тысяч просмотров на некоторых материалах. Ну и мне самому интересно с ними посидеть, поговорить и даже понаблюдать за их реакциями, как они реагируют, когда они понимают, что в прямом эфире на них смотрят. Особенности. Свободный разговор, абсолютно свободный. Мы минут 10-15 до начала эфира разговариваем. Я объясняю, что степень откровенности на ваше усмотрение. Говорим о чем хотите. Будут вопросы. Зрители задают вопросы. Политика. Пожалуйста, говорим о политике. Но у нас нет, как в некоторых там, на некоторых телеканалах, которые, ну естественно, они же кому-то каждый принадлежит. Например, эту фамилию не называем. Не то, что там даже плохо о ней не говорим, а просто вообще не упоминаем. А вот об этом человеке желательно сказать что-нибудь хорошее. А вот об этом желательно не говорить ничего плохого. Нет, ничего такого нет. Говорим о политике, хорошо. Вот степень откровенности на ваше усмотрение. И самое главное, ребята не гонятся за массовостью. Они не хотят делать там по 2 миллиона просмотров. Хотя там работают нормальные СММщики, я бы даже сказал, очень хорошие. И я думаю, что там по 5-10 миллионов просмотров для ролика обеспечить, наверное, ну здесь, наверное, я загнул, 2-5 миллионов обеспечить было бы несложно. Но задача не в этом. Это работа на очень узкие группы, на небольшую группу умных людей. Каждый из материалов делается для того, кому реально интересно посмотреть конкретный материал конкретно на эту тему. Ну, я вам скажу, вот с «Акварелит» заговорили, там, там десятки тысяч просмотров, примерно процентов 20, наверное, из Грузии. То есть вот интересно посмотреть грузинам, что здесь делает Давид. И они смотрят. Вот, вот такие вот вещи. Тоже я покажу несколько видео. Ну вот, да, внезапно топовые, внезапно топовые материалы, от которых никто не ожидал, что он будет топовым, набирают там до 100 тысяч просмотров. есть. Вопрос был, очень часто задавался, у вас есть список людей, которых вы в первую очередь там... Угу. И второй вопрос, исходя из первого, а сколько, вы считаете, нужно посадить чиновника, чтобы все-таки прогресс пошел в борьбе с коррупцией? Ну, к сожалению, наши первые дела... Говорят о том, что количество посаженных чиновников ну, не имеет определяющего значения для общего стратегического успеха, uh -huh. потому что если среди чиновника не ломать схему, ну соответственно будет второй чиновник, который да? будет заниматься тем же самым. То есть нужно ломать схему. Вот пример дела по заборожью БЛНР. у нас там, когда из государственной собственности берутся и выводятся деньги 300 миллионов там, из государственной структуры в частную структуру. И если не поменять подход и не сломать эту схему, то вне зависимости от того, кто будет подписывать эти договора, там кто будет заниматься этим хозяйственной деятельностью, это, -за это будет продолжаться. Угу. Поэтому нужно просто не только заниматься расследованием, возвращать активы, а и заниматься устранением схем и устранением коррупционных рисков. В принципе, про идеалист медиа я закончил, я и так много времени у вас отнял. Зачем все это нужно? Ну, во-первых, мне интересно. Вот честное слово, я на этом ничего не зарабатываю, хотя я даже не знаю, зачем я это говорю. Я, это привычка уже просто оправдываться. Все почему-то думают, что за это большие деньги платят. Вообще ни копейки. Вот. Но это на самом деле хороший инструмент. Вот, например, мне стукнуло в голову идея издать. Кто, кто паштета читает? Знаете паштета? Нет? Кто-то знает, кто-то нет. Это, вот, на мой взгляд, сейчас зарождающийся гений украинской литературы, вот, короткого рассказа, может быть, гений слишком громкое слово, но очень талантливый человек. И мне вот захотелось его книжку издать. Я взял ее и начал издавать. И вот, используя маленький кусочек тех ресурсов, которые есть в Миншрайке, на сайт UA, на идеалисте медиа, вот у нас, видите, вот, 4 или 5 дней назад мы создали страничку его книжки. Что-то тут под 80 тысяч вовлечения там, в эти три или четыре публикации, которые были сделаны. И я вам скажу, мы поняли, что мы промахнулись тиражом. Первый тираж мы, его сборника рассказов, сделали 5 тысяч. Вот он уже практически распродан, хотя книга еще не напечатана, как раз сейчас в типографии, а, причем очень много и за границу, и все. Ну вот, в общем-то, и все, что я хотел рассказать. Спасибо большое за внимание. Спасибо вопрос от меня на правах, что называется, модератора сразу. Есть же взаимодействие некое, ну там, ваших виртуальных персонажей, вас самих с традиционными медиа. У нас тут целая конференция о том, как медиа традиционные и медиа новые между собой взаимодействуют, конкурируют, перетекают. Вот умрет настоящее телевидение и все станет блогерским или... Умрет настоящая пресса, по-вашему? Вы знаете... Меня, я, я два года уже как бы на слуху. Я ж, кроме того, что как бы блогер, я еще и волонтер, я член рабочей группы в Министерстве обороны и как бы реформирую, насколько это возможно, нашу армию. Меня ну, сейчас уже перестали, потому что я их слишком много посылал. Где-то год назад каждый день звали на всякие разные передачи. Я не пошел ни разу, потому что я не люблю телевидение. Я лет 15 уже в принципе не смотрю телевизор, смотрю, вру, футбол. Лигу чемпионов в основном. А, все остальное нет. А, и поэтому я не спец в этих тенденциях, что умрет, что останется понятия ними. С другой стороны, я очень хорошо знаю, со слов коллег, которым я иногда прислушиваюсь, что на самом деле ящик рулит. А, то есть, если ты хочешь стать, ну, скажем, политиком, то тебе прямая дорога в ящик. Другого варианта нет. А, вот ну хорошо, я попытаюсь, я, я еще кое-что скажу, вот я тут э, пытался сделать, чтобы у нас премьер-министром стал правильный человек, и человек-то хороший, э, и специалист хороший, э, но без телевизора даже близко не получается, вообще не получается, поэтому я думаю, что по крайней мере лет 5-10 телевизор еще будет рулить. Здравствуйте, спасибо за очень интересный рассказ. Скажите, пожалуйста, исследовали ли вы, понимаете ли вы, кто ваша аудитория, и опять таки к вопросу о взаимоотношениях с традиционными медиа перепечатывают ли вас, если у них интерес к тому, что пишут блогеры, и, может быть, обращаются к вам за комментарием. То есть, как вот они на вас реагируют? Спасибо. Да, спасибо за вопрос. Первая часть А. Кто ваша аудитория? Кто моя аудитория? Я когда начал вот свое выступление, я абсолютно честно сказал, что я в предыдущем выступлении услышал очень много новых слов. Например, о том, что можно там через Google, как это называется, что-то там свою аудиторию каким-то образом анализировать. Понятия не имею. Поскольку мне 50 с лишним, я думаю, что основная моя аудитория – это женщины лет за 40. Поскольку я пишу очень разные посты, если говорить обо мне лично, о моем фейсбуке, то и аудитория у меня очень разная. У меня один единственный раз было там что-то 10 тысяч лайков, там 3 тысячи перепостов. Причем это был совершенно непонятно выплеснутый эмоциональный какой-то постик, там на, на 5 строчек. Почему он так выстрелил, я не знаю. Я, я реально, вот Нина, да, предыдущая, она очень правильно говорила, анализировать здесь что-то просто, на мой взгляд, не имеет смысла. Это чуйка. Плюс, наверное, интересный автор должен быть. Если человек пишет интересно, ну вот у меня там 1700, что ли, друзей на Фейсбуке. Когда, да, всего лишь. Да. И когда... Мне присылают запрос на добавление в друзья, я, конечно, смотрю страницу человека. Если там 25 перепостов и на них один собственноручно написанный пост, не, ну, ну зачем мне ленту свою засорять? А если там человек пишет оригинальные мысли, ну вот, наверное, весь секрет. Да, я его добавляю в друзья, мне интересно. Я сам добавляю в друзья того, чей там интересный очень пост мне встретился. То есть нужно просто быть интересным человеком, все как в жизни. Перепущенного часто, э -э, там обозреватель, новое время, еще что-то, еще что, -то, что -то, не знаю, не помню. Э -э -э -э, как правило, ничего не спрашиваю, просто пост взлетел, там, там, 500 перепостов и раз, там, где, присылают мне ссылку, смотрите, я здесь напечатали. Меня это, честно говоря, мало трогает, и мне это не очень интересно. Я уже выплеснул то, что хотел выплеснуть, и пошел себе дальше. У меня куча проектов, я куча вещей занимаюсь, поэтому это, это далеко не главное из того, что я делаю в этой жизни. Хотя это интересно, не буду лукавить. Обращаются ли за комментариями? Да, у меня есть несколько друзей, там, радио… Одно радио, другое, к которым я, те, несмотря на то, что говорил, я иногда хожу на эфиры и там, комментирую, отвечаю на вопросы. Да, бывает такое. Хотя, честно говоря, не понимаю. Я специалист в логистике. Я, простите меня, пожалуйста, я очень скромный, но я один из лучших специалистов в логистике в этой стране. Uh, и uh, меня покупают за огромные деньги, это подтверждение того, что это так и есть. Там молочный альянс, Бракард, сейчас делаю проекты. Uh, собственно, это все, в чем я специалист. И если меня позовут на какой-то медиа и спросят, что ты думаешь по поводу Арсения Петровича, например, ну что я могу ответить? Ну, не нравится мне его рожа, или наоборот, очень симпатичный мужик. Это и все, что я могу сказать. Uh, поэтому думать о том, зовут, не зовут, идти, не идти. Как-то даже и не хочется на эту тему.